Всем привет! Вот, короче, у меня стрикает рулевой кардан на X5. Разобрал, хотел немножко снять, показать. Короче, аккуратненькая вот от крестовины. От крестовины штучки, вот они, две стороны. Выпрессовал, брал на прессу, подставлял, короче, две головки. Вот это сверху, это снизу. Это снизу. Короче, взял. Так, вот, на чем я остановился. Там немножко отвлекли. Вот я разобрал, рассоединил. Сам вот кончик видно, что погнутый. Так, сейчас его поравняю. Короче, хочу восстановить. Взял две крестовины, но крестовины у меня целенькие. Нормально, не болтается, ничего. Получается. Вот там шар стоит. Шар. Этот шар заклинил. Сейчас попробую его это. Тут тоже крестовинка, вся целенькая. О, вообще, как бы без лифтов. Вон, вылезла обойма, видно. Внутри, вот, где шар. Сейчас буду вымывать. Что буду брать? Так, вымывать буду. Короче, хожу, трясу камеры. Вот колпачок взял, вазовский. Его надеть хочу, на шар посмотрел, люди так делают. Ну и крестовины взял. Но их ставить не буду, походу мои целые. Вот произвожу сборку в обратном порядке. Вот запрессовываю, поставил с головки с набора. Что получилось? Туда поставил вазовский резиновый пыльник Жигулей. Вот, крестовины все аккуратно я разобрал. Аккуратно разобрал, крестовину назад собираю. Разбирал только вот сверху и снизу. Выдавливал, потом колпачок в тиски зажимал и, ну, типа, выстучил, раскрыл. Сейчас все собрал назад. Ой, все собрал назад. Все ходит вроде хорошо. Сейчас покажу. Ну вот, собрался. Нигде ничего не люфтит. Вот, ну, в итоге одно могу только сказать, что пыльник, если порвался, и хороший рулевой кардан, то можно все восстановить. Вот, крестовину все назад поставил, родную, пыльник поставил, все мягенько, нигде ничего не закусывает. Еще шар там внутри, который находится, я все вымыл, и он вообще выпал. Пришлось, получается, поставил так вертикально и сверху головку, короче, и прижал и развальцевал, короче, уплотнил. Посмотрим, насколько хватит.